Всем привет, ребята, это я, Вика Кейк, и вы на канале Мой Котик. Сегодня я не буду снимать видео до вечера, потому что я еду на природу с своей подружечкой Софией, точнее сестренкой. Сейчас, подождите, я не буду снимать до вечера, потому что я, как я говорила, еду на природу с своей сестрой Софией, и ждите видео от меня завтра. Либо вечером сегодня с моей подругой Софией, и сестрой Софией, и подругой Викой. Всем пока, до новых встреч.